Сегодня 9 числа, июля месяца, да, была проведена акция совместно с департаментом налоговой полиции э, о подакцизный товар. Э, выявили, э, получается, три магазина, да, э, продавали пиво, коньяки, вина, без э, соответствующих документов нету лицензии. И э, так же самых кассовки аппаратов нет. На сегодняшний момент э, лицензия стоит. 125 гривен в квартал, я думаю, это не так много, чтобы платить крышевальщикам басословные деньги, да, сидите боятся. Эти акции будут проводиться еженедельно, ежедневно, наверное, не знаю, посмотрим, как это будет все усилено, контроль к этому вопросу. Скажите, с кем акция проводилась? Акция проводилась совместно с налоговой полицией, проводилась с общественниками Коблево, и сейчас милиция подъехала. Сейчас посмотрим, как это работает. Сейчас будет все изыматься, полностью вывозиться весь товар. Я думаю, что сумма штрафа 17 тысяч, ну, все-таки больнее, чем 125 гривен платить. Ну и кассовый аппарат, который стоит 5 600, ну, я думаю, что это не так дорого заплатить в Коблево, когда сезон, разгар, есть люди, есть покупатели. Ну, уже на этом, как бы, это, не знаю, жлобство. Скажите, пожалуйста, какую организацию вы представляете? Организацию Кордон совместно с ОПГ. Спасибо. Сейчас я вижу, выходит милиционер с кафе Адмирал. Скажите, что они там делали? Они сейчас составляют протокол об изъятии всей продукции безакцизной. Это вина, пиво, коньяки. Сейчас будем наблюдать, как это все будет изматься и ложиться в автомобиль. Спасибо большое.